Ну что, продолжим разбирать барабан. Надо завершить дело. Для начала вывернем вот эти вот болты по всему кругу. А дальше видно будет, посмотрим. Господи, как же их много, этих болтов. Почему-то я думал, что их 12. А нет, ошибся, их 13 штук. Какие-то вот такие свеженькие. Какие-то вот такие ржавые. Некрасивые. Ну что, сыпались они как монеты звонкие на пол. Как будто на самом деле были бы это монеты. Богатство так сыпалось. И сыпалось к ногам. Но нет, это только болты. Что же там внутри? Посмотрим. Совсем забыл про двигатель-то. Ось-то здесь сзади. Вот он. Надо открутить все это дело. И здесь очень хорошо виден люфт. Вон. Надо выбивать. Так, что мы видим? Барабан. Так, его Ростатак. Тен в удивительном хорошем состоянии. Но барабан не так был прост. Он не хотел сдаваться. Наверное, его надо будет выбивать с обратной стороны. Выниматься он так просто оттуда не хочет. Ну, давайте дальше посмотрим. Ну что, вот он, наш многострадальный барабан. Остался последний рывок от подшипника. Внутреннюю обойму надо снимать. Здесь он все заржавело. Даже шейка-то немножко деформировалась. Надо, я так думаю, напильничком ее немножко обработать. Потом съемником зацепить. Вот здесь вот и сюда упор. Здесь надо будет заглушку какую-нибудь сделать, чтобы резьбу не попортить. Вот здесь сидел наружный подшипник, который снаружи барабана был виден. Вот это внутренний подшипник. Так, вот они есть. Вот наружный. Тоже все заклинило. Не крутится совсем. Так, это сальник. Тоже весь что-то не очень-то он. Все в говно какое-то. Не держит он воду. Так, это наружная обойма подшипника. Это там шарики. Все рассыпалось. Вот. Это на 205, наверное, похоже, подшипник. Или... Ну, в общем, тут надо померить. Найти можно. Это тоже, думаю, найти можно. И это. Главное, вон там снять. Все это дело обработать, снять. Можно будет собирать.